Так, разобрал этот чудо-аппарат. Здесь шкала была. Вот такие дикие лампочки поставили, светодиоды, скорее всего. Пока достал, чуть не поломал его. Здесь дозаменяю эти емкостя, скорее всего. Надо везде менять. Также была холодная пайка, но это нормально для таких аппаратов. Или разобрался, как его разбирать. Конечно, геморройно все это делается. Разборка. Вот, помыл индикацию. Вот. Также вымыл передок, чтобы красиво было. Так, продолжаю долбаться с этим приемником. Вот, подсветка новая будет, смотрите, такие 12-вольтовые поставил модули. Как оказалось, питание шло 5 вольт, но переменка. Стояли вот такие вот говняные лампочки. Вот. Соответственно, я не хочу мудрить здесь. Я нашел 12 вольт. Добавил для веселости, так сказать, 3000 микрофарад по питанию. Сюда 10 тысяч микрофарад, здесь было 1000. Ну, не помешает. Сейчас покажу, как это выглядит, подсветка. Ну, гораздо лучше, чем была. Так. Ну, вот так вот оно светит. Сейчас. Ну, светит хорошо, подсветка будет хорошая. Так, в общем, продолжаю дальше морочить голову. Так, продолжается эпопея с восстановлением, ну, с заменой и с оживлением этого Ленинграда. Ну, что могу сказать? Говно дикое, дичайшее просто. Давно я с таким говном не работал. Поменял я здесь конденсаторы. И не только. Правда, не все. Вот как один из примеров. Смотрите, 16 вольт, 500 микрофарад. Армянские эти прекрасные конденсаторы. Он стоял вот здесь в ВНЧ. Вот здесь закручено, накручено всего. Сейчас покажу, насколько это прекрасное изделие. А всего лишь ему 38 лет. То есть он не определяется. Это он стоял в цепи питания, я так понимаю, в ОНЧ. Вот такие вот прекрасные детали. Ну что, сделал я, как просил человек. Заменил кучу такого вот шлака. Это тут не все, что заменил. Вот. Я в ролике показывал, ну, вы уже смотрели в этом ролике, да, были конденсаторы, которые абсолютно вообще никак не реагировали ни на что, то есть они абсолютно высохшие были. Что могу сказать по приемнику? Ну, такой. Я бы его не покупал ни при Советском Союзе, ни сейчас. Как-то мне не очень понравился. Хотя есть тут такие плюшки интересные в плане УКВ. Здесь стоит конвертер. И, соответственно, принимает наш FM-диапазон. Сейчас покажу, какие плюшки. Так, ну, заменил здесь выключатель, кнопку. Он не работал, пришлось из служки снимать. Добавил подсветку. Покажу, как это все сейчас выглядит. Смотрите. Выключу. Так, звук. Оп. Так, опа. Красиво так. Медленно. Там емкость хорошая стоит. Вот. Так. З 8 до 11 на радіо Шансон. Ну, друзі, доволі багато цікавих. Мне здесь нравится память. Смотрите. Завтра зранку буде наступна порція. Не про В Україні за 1000 8 ранку в ефірі. рекордсмени. То есть можно настраивать колесиком. Свечки. Либо просто настраивать вот этим.
Внаслідок вибуху поранення отримали 6 дітей віком від 4 до 16 років. Раніше голова Дніпропетровської облради Гліб Пригунов повідомив, що 2 найважчих дітей вже прооперували, ще 2 оперують. З нагоду в Україні без світла залишилися понад 600 населених пунктів в 5 областях. Про це Так, повідомили в Державній так. службі з надзвичайних ситуацій. Загалом знеструмлені населені пункти у Чернігівській, Житомирській. Так, ну, по крайней мере, стало намного лучше работать по ИНЧ. Ну, емкость это поменяли. Вот. Вытянул я длинные волны, здесь не было почему-то. Появились, когда сделал. Там подгорело кое-что. Средние волны, ну и КВ. Так, более-менее. Сейчас попробую показать. Правда, день. Ну, сейчас покажу. Начнем с длинных волн. Так, это у нас длинная. Вот Румыния. Так, ну как видим, как сюда ночью, здесь, вернее, днем ничего нет. Так, сейчас средняя. Так, вот средняя. В общем, куча помех, день. Так.